Очень часто причиной травматизма и аварии становится элементарная сказать, недисциплинированность. Просто недисциплинированность. Например, когда я поступил работать в сферу городского транспорта, прежде всего я посмотрел, стал, взял э, все там несчастные случаи, какие у них были, и начал читать эти э, материал расследования. И примерно так я пришел к выводу, что основная, примерно половина этого травматизма была связана с неприменением, неправильным использованием средств защиты, а именно обуви. Кондуктора, кондуктора и вагоновожатые не, не носили ту обувь, которая нужна. Ну вот типичнейший э, случай, который произошел, э, это характерный, произошел с кондуктором, приехали, при, приехали они на, на конечную, э, конечную станцию, свою остановку. Э, до графика было там еще пол, полчаса примерно. Ну, можно пройтись, там прогуляться, лесок рядышком станция Мандрипина есть такая. Э, Лесок там так поле цветочки пособирать, но решила кондукторша спуститься. А там небольшой такой насыпь. И с насыпи она в тапочках своих слетела, упала. Упала, повредила ногу. Ну и э, в график поехали. Рейс один, рейс один сделали обратный. Все. Нога отекла, нога болит и... Дальше они выполнять, продолжать работу не смогли. Практически одна единица вышла из строя, потому что нету, лишнего кондуктора ведь нету. Не, не предусмотрен лишний кондуктор. Поэтому единица на, целый, на целую смену вышла из строя. Люди потом, пассажиры испытывали неудобство от этого. Ну, я сделал выводы такие, потом с директором решали, что надо все-таки... Каждому, каждому вагоновожатому на, на каждый вагон иметь аптечку. Если бы она тут же перебинтовала, туго забинтовала, она бы могла, по крайней мере, проработать смену. А так она не смогла. Ну, сделаны были выводы, были закуплены аптечки, все было как следует. Но такое случалось неоднократно. Неоднократно такое случалось и началось просто, начали борьбу за то, чтобы заставить людей каким-то образом чтобы они нормальную носили угол ну удалось заставить удалось люди стали люди с пониманием стали относиться и э, понятно, потому что э, кондуктор находит а и водитель тоже постоянная тряска постоян, вот, по, постоянное напряжение свя, связок стопы и происходят такие вот вещи тапочки стали причиной еще одного довольно тяжелого, весьма тяжелого несчастного случая. Два э, это произошло следующее. Сломалось, сломался только приемник на э, трамвайном вагоне. И э, его обычно это обычно ремонт его выполняет ночная смена слесарей, чтобы им было, было чем заняться, им чтобы они там не чем-то посторонним занимались, а занятой работой. Довольно несложная работа, ремонт только приемника. Специально у них площадка там есть с подъемником. Нужно было отправить с места отстоя вагон туда на эту площадку. Можно было объехать здание депо. Но они решили проехать через здание. Можно было проехать и тогда другим путем, но они решили проехать через э, то место, где расположен э, мойка, моечный комплекс. Ну, моечный комплекс, смотрели фильм «Бриллиантовая рука», а там вот вот, вот вот такой вот. И там при, э, при въезде в моечный этот комплекс э, небольшие такие закрылки как бы сделали для, для того, чтобы не стреляла вода э, прям прямо туда на, на, на территорию депо. и она э, еще водитель спросила э, второго вторую свою напарницу ты будешь значит они въехали они въехали напарница стояла смотрела чтобы э, не за, задеть э, ворота этим сломанным только приемником. въехали нормально водительница Которая транспортировала, спрашивает, ну ты сядешь в этот вагон или как? Она говорит, нет, садиться не буду. Потом проехала комплекс, этот мойку проехала, слышит крик, душераздирающий крик. Она остановилась туда, а та лежит. значит В последний момент, видимо, она захотела э, все-таки сесть туда. И не успела. В общем, я, я когда туда при, приехал, прибежал, там. Была, лежали тапочки, то есть, видимо, она пыталась забраться быстренько на площадку и проехать этот комплекс, и не получилось, тапочкой, тапочки ей помешали в этом. Вот так вот. Да, и там вторая причина была, они второе, что нарушили, это они ехали по территории депо с открытыми дверями, а открытые двери запрещены были теми правилами, которые действовали на, на тот момент только с закрытыми дверями вот, получила тяжелейшую травму несколько ребер поломала, берцовую кость удаление селезенки часть печени вот, простая как говорится на пустом месте на пустом месте человек так тяжело пострадал нарушение нарушение дисциплины Нарушение общей дисциплины тоже становится причиной довольно серьезных и несчастных случаев. И инспектор, который нас обслуживал, рассказывал, как он, он расследовал этот случай. Бурловка, комбинат стирол, получал нестандартное оборудование, которое никак не входило в ворота. Для этого, для того, чтобы его завести, разобрали часть заводской стены. Завезли оборудование, а потом надо было какое -то через какое-то время эту стену восстановить. И рабочие не стали ходить на проходную, там какое-то расстояние пройти начали просто через этот пролом ходить на автобусную и там вайная остановка. Ну, охранникам это не понравилось. Они там кричали, шумели, шутили, но те, ну как. Ответили, как обычно, отвечают. Ну и ко кому-то из охранников это не понравилось, и он там вспомнил эти ковбой ковбойские фильмы, пистолетом выстрелил в человека, который про проходил, и довольно серьезно его ранил, крайне серьезно ранил. И вот администрация предприятия не хотела, не хотела расследовать несчастный случай на том основании, что Человек пострадавший находился уже за пределами, уже зашел за, за забор. Ну а инспектор, человек, судьба человека лежит больной, ну так как-то его. Он э, попросил э, выкопировку э, плана э, земельного участка и оказалось, что земельный участок простирается землеотвод предприятия, доходит до середины улицы, до середины проезжей части. А человек еще был. И вот таким путем удалось заставить предприятие, там довольно малоприятные товарищи руководители были, по-моему, сейчас это традиционно там удалось заставить их человека пострадавшего вот так оплатить ему лечение и прочее иногда просто такие люди, опять-таки, не понимают, я уже говорил, не понимают, вот в автобусном депо, в автобусном депо городского транспорта, сколько было разговоров о том, чтобы при работе на яме обязательно, как полагается, надевать каску обязательно работать в каске. Ну еще там до меня им, доказать им не могли. Они нам на в каске неудобно, нам мы мы там голову поднимать приходится, нам неудобно. Но ведь в перечне тех работ, которые предусматривают ношение каски, работа на яме есть, поэтому они этого не понимали. Я, я нашел даже это, это все, но все равно понимания не было. И вот у них случай такой. Ставят, после ремонта выставляют радиатор, выставляют решетку а радиатора, она так довольно увесистая. А в это время другой, другой рабочий, там какие-то выполнял другие работы. И товарищ, который держал эту решетку, не удержал, и она его значит, упала, упала на голову там у товарища рассекла. Рассекла кожу, ну, там не пробила черепную, просто рассекла кожу. Неприятно крови много там <кху> получилось. Значит, в чем была их? Во-первых, если бы товарищ имел каску, ничего бы этого не случилось. Второе. Есть правило, согласно которому нельзя проводить работы, опасные работы, на одной вертикали. А они проводили работы на одной вертикали. Нельзя. Нужно всегда, должны быть разнесены по месту, по времени. Ну, там удалось этот несчастный случай как-то так спустить на тормозах, потому что работали как раз эти двое, отец и сын ну и нужно было кого-то увольнять, но не хотелось поэтому они сами попросили как-то вот так обойтись без этого дела, ну, там в принципе пару швов и все и быстро он пришел в себя, быстро было быстро выздоровел без проблемы часто несчастные случаи вообще нелогичны. вот в тех в тех условиях, в которых поставлены люди, когда они вынуждены думать не о том, как правильно выполнить работу, а о том, где заработать на кусок хлеба, они делают очень нелогичные какие-то поступки. Например, ну, по Минпромполитике последнее, что я получал, это вот выполняли люди демонтаж воздуховода. Воздуховод это такие где-то такого примерно размера, квадратные трубы на, на, фланцах, обечайка такая, фланец, фланец и прикрывается, сжимается болт, на болтах. Вот товарищ выполнял такой демонтаж такого воздуховода, и когда он последний болт раскрутил, он упал вместе с, эти, с этой секцией. Оказывается, он просто лестницу к той секции, которую он собирался снимать, представил. Он человек просто думает, думает не не о работе, а о чем-то другом думает. Так, такие условия поставлены. Другая травма была: это человек начальник цеха из командировки спешил на поезд и попал под поезд. Ну и что еще там? происходило, значит, люди выполняли измерение уровня жидкости в цистерне с помощью деревянного шуста опустили там до дна, потом поднимали вверх, посмотреть там сколько этого и совершенно забыли, что он э, находится, стоит э, под контактной сетью и этот э, шест коснулся контактной сети. Там сколько там, 25 киловольт. Человек сбросил, его, он, он, не погиб, его сбросило, он не убил током, его сбросило с цистерной. И он уже погиб чисто механической травмой. Так, пока все.